что ж, здравствуйте, дорогие друзья. Какая красивая у нас луна. Это означает, что у нас Новый год веселый, радостный, счастливый. Если есть ветер, значит будет теплая весна, теплое лето. И мы уедем жить в Дубай наконец-то. А пока мы бродяжничаем, все нас кинули. Да, не ожидал. Я не ожидал, что нас все кинут. Все оказались каблуками. У кого-то поясница заболела, у Адели поясница заболела. У Насти там роды скоро. Ну а мы с Ромой, как всегда. Смазывать надо всю дырочку. Чтобы не застегиваться. Садить ее? Или не надо? Да не думаю, не надо. Ну. Вы готовы, Алексей? Я всегда наготове. А, вы с разбегу хотите, что ли? Спускаемся потихоньку. Скользко немножко. У русского человека всякое. Еще постараться. А тут моста нет, что ли, пацан? Здесь есть, по-моему, там впереди. А нету, да? Нет, там нет. А, есть? А сейчас какой год? 1991. Точняк. Кстати, мужик какой-то странный. Да. Очень странно. Лишь бы нас не убили, да? Наши не убьют. Мне кажется, он обосрал. Он специально спросил, бля, пацаны, а где тут мост? Что, давай костер делать тогда? Да, сейчас костер. Алексей, рассказывайте. Сейчас развожу огонь. Не знаю, получится у меня или нет. Но что-то подсказывает, что получится. Потому что Бог в меня верит. можно смотреть на три вещи. Как
горит огонь, который у нас скоро, как говорится, как течет вода, как другие люди работают. День смен... Все было хорошо до того момента, пока у нас потух огонь. Мы потерпели поражение. Да, пищу.